Всем привет! Вы на канале World of Money Мир Банкнот, с вами Артур. И сегодня у меня очередное пополнение. Вот такое получил письмо, которое мы сейчас вскроем и посмотрим, что на этот раз пришло мне. Упаковано в плотный картон, что очень хорошо. Аккуратно вскроем. И вот внутри видим такой красивый буклет под названием «Тайны банкноты». И как вы уже, наверное, догадались и увидели, речь пойдет о самой долгожданной, новой, модернизированной и действительно загадочной банкноте России 100 рублей выпуска 2022 года, которая получила неофициальное название у коллекционеров «Ржев» или «Ржевский мемориал». Сам буклет не является официальным. Это продукция компании Сомс, которая является крупным производителем большого ассортимента качественных товаров для коллекционеров. Давайте освободим буклет от пластиковой упаковки и поближе его рассмотрим. На обороте буклета видим текст. Можно поставить на паузу и прочитать, кому интересно. Вот такой глянцевый буклет. А внутри, друзья, находится сама банкнота 100 рублей 2022 года. Обратите внимание, друзья, на серийный номер АА20. В одно время за такую просили 15 тысяч рублей. Также буклет содержит описание банкноты и информацию о ее защитных свойствах, чтобы определить ее подлинность, так сказать, признаки подлинности банкноты. Описывать банкноту я не буду, так как в буклете представлена вся информация о ней. Мы просто поближе ее рассмотрим. Для этого нужно ее достать из холдера. Ну вот, наконец-то она у меня в руках, и я стал обладателем этой долгожданной загадочной банкноты. Сколько вокруг этой банкноты было интриг. Банк России презентовал ее 30 июня 2022 года, и после планировалось постепенное введение ее в обращение, после того, как необходимое оборудование банков будет адаптировано. Нужно было обновить технику для распознавания купюр, и для этой цели банкноты поступили поставщикам оборудования. Но они не смогли сделать это, так как оборудование было зарубежным, и поставляли его в основном компании, которые на фоне санкций ушли из России. Ввод в обращение банкноты пришлось отложить, и в Банке России заявили, что новые 100-рублевые купюры будут поступать в активное обращение по мере готовности банковской инфраструктуры. Предположительно, что партия банкнот, поступившая поставщикам оборудования для дальнейшей настройки, а может и не по этой причине, каким-то образом попала в руки предприимчивых людей, которые воспользовались ситуацией и начали реализовывать ее по завышенным ценам. Много разных разговоров ходило вокруг этой банкноты. По одним неподтвержденным слухам, ввод банкноты в обращение был приостановлен на долгое время, так как для ее последующей печати не было специальной краски, которая поставлялась компанией, ушедшей из России из-за санкций. По другим неподтвержденным слухам,
первая партия, которая была напечатана, не будет пущена в оборот по причине того, что карта России, которая на ней изображена на тот момент, уже не соответствовала ранее подписанным федеральным конституционным законам о вхождении новых территорий в состав России. Поэтому первый тираж будет якобы уничтожен, а к выпуску подготовят банкноты с новой, актуальной картой, на которой будут отражены территории, которые вошли в состав Российской Федерации после 30 сентября 2022 года. На фоне этого цена на первую партию банкнот начала расти и в какой-то момент превысила свой номинал почти в 150 раз. К началу этого года цена стала постепенно снижаться. Видимо, слухи не подтвердились. Помню, как-то в конце января этого года увидел ее на сайте Монетник, который продавал ее за 4900 рублей. И уже хотел было купить, так как очень хотелось иметь ее в коллекции. Но, посоветовавшись после с моим другом и коллегой Алексеем Гребенщиковым, который лучше меня разбирается в этой теме, я решил все же повременить с покупкой и подождать еще некоторое время. Алексея многие из вас тоже знают, также по моим выпускам. Алексей является соавтором замечательного каталога банкнот России Coins Moscow. Сегодня средняя цена на эту банкноту 150 рублей. И это говорит о том, что купюра уже поступила в некоторые банковские отделения и постепенно поступает в оборот. Но в обороте я ее пока не встречал. Вот попалась мне серия с 2 нулями. Я решил купить ее, так как такая встречается реже и будет всегда в цене. Ключевыми элементами дизайна новой банкноты стали Спасская башня с курантами, Московский государственный университет имени Ломоносова, Шуховская и Останкинская телебашни, парк Зарядье и Ржевский мемориал. Именно благодаря изображению Ржевскому мемориалу эта банкнота 100 рублей получила у коллекционеров свое сленговое название «Ржев». Вот видим многотонный водяной знак, фрагмент Спасской башни Московского Кремля и высокосветлая или электротип номинала 100. Защитная нить имеет вид темной полосы со светлым повторяющимся числом 100. С оборотной стороны на защитной нити при наклоне банкноты наблюдается перемещение блестящих прямоугольных элементов вверх и вниз в противоположных направлениях относительно друг друга. И также видно цветное изображение символа рубля на радужном фоне. Купюра выпущена на модернизированной хлопковой бумаге белого цвета, покрытой лаком. Как заявляет Банк России, сможет служить на 30% дольше предыдущих образцов. QR-код, содержащий ссылку на страницу Банка России с описанием защитных признаков банкноты. Часы-куранты на Спасской башне показывают время 8 часов 22 минуты или 20 часов 22 минуты, что указывает на год выпуска банкноты 2022. Вот такая красивая банкнота. Такое было у меня, друзья, сегодня пополнение. Банкнота России 100 рублей 2022 года. Ржевский мемориал. Самое время, думаю, и вам пополниться этой банкнотой, а у многих она уже есть. И эта банкнота станет настоящим украшением вашей коллекции. А как вам новая купюра, друзья? Пишите в комментариях, ставьте оценку этому выпуску и подписывайтесь на мой канал. Также не забудьте нажать на колокольчик, чтобы быть в курсе моих новых выпусков. Всем большое спасибо за просмотр, всем здоровья, добра, мира и успешных пополнений.